что уже на пороге вашей жизни? Вот такой у нас с вами сегодня будет вопрос, и мы погадаем на кофейной гуще. Итак, давайте рассматривать самые интересные и важные моменты для вас. Итак, смотрите, самое первое, на что я хочу обратить ваше внимание, здесь я увидела образ женщины, профиль женщины и профиль ребенка, но здесь девочка. Как будто бы, знаете, вот два человека, они смотрят совершенно вот, ну, как в разные противоположные стороны. Для некоторых из вас, если у вас, например, есть ребенок, тем более, может быть, там совершеннолетний, да, ощущение, что пора, знаете, как будто бы отпустить своего ребенка, да, вот создавать свое гнездышко. Возможно, у кого-то из вас ожидается момент, когда будет как-то грустно, немножко как-то печально от того, что вот ваш ребенок, тем более как девушка здесь, да, приходится с ней как-то прощаться, потому что, может быть, у нее там свои отношения, либо она куда-то переезжает, например, да, то есть она как будто бы идет жить своей жизнью. И сейчас момент, когда уже придется отпустить, потому что необходимо свою семью создавать, там, да, переехать, может быть, у ребенка здесь свои какие-то есть планы на ближайшее время. То есть, в общем, здесь ситуация, когда для родителя, для мамы особенно, сложный будет момент, потому что, ну, вот, девочка, скажем так, здесь девушка даже, да, идет жить уже своей жизнью. Но для мамы всегда это будет ребенок, девочка, да, маленькая, все равно будут какие-то беспокойства. У кого-то даже так. Как будто бы действительно, может быть, уезжает ребенок на учебу куда-то, да, или, например, переезжает с вашей квартиры на другую, или, может быть, в другой город, в другую страну уезжает, тем более здесь девушка, да. У кого-то даже так. Интересно, очень интересно. Но здесь какой-то важный такой прям момент будет для некоторых из вас. Но если, например, у вас нет ребенка, например, скорее всего, это вас может и не коснуться. Дальше, смотрите, тоже идет немаловажный момент. Сидит человек, опять же, прям опечаленный, как будто бы руками вот схватился как-то за лицо, да, и вот прячет лицо. Этот момент идет для кого-то из вас очень важным. Почему? Потому что здесь идет период очищения для вас. Возможно, вы могли долго подавлять свои чувства, да, вот длительное время, и теперь они будут выходить наружу. Это не какое-то для вас идет там разрушение, да, а именно трансформация. То есть это тогда, когда вы уже проживете эту боль до конца, и она превратится в глубокое понимание жизни и сострадание к себе. Вот, поэтому здесь это, скорее всего, ну, что-то такое будет временное, но это будет трансформация для вас, трансформация. Человек между двух гор, такое впечатление. Знаете что, либо действительно у кого-то из вас здесь ожидается какой-то выбор, но, знаете, больше здесь, наверное, образ мне подсказывает насчет того, что вы можете столкнуться с какой-то ситуацией, где именно какие-то старые ваши способы вот выбора, да, больше не будут работать. Поэтому вам здесь не надо как-то пытаться решить что-то логикой, там, да, вот именно головой. Здесь необходимо как будто бы даже идти на какой-то риск, идти в некую неизвестность и довериться именно своей интуиции. Но это как-то касается вот выбора, да, каких-то, возможно, вариантов и так далее. То здесь вот просто, знаете, необходимо довериться вот именно себе, вот своей интуиции. Дальше. Смотрите, что же на пороге вашей жизни. Интересная тоже ситуация. В вашу жизнь могут вернуться какие-то ситуации или люди, которые вас заставляют проходить один и тот же урок. Но сейчас у вас будет ключ. Да, то есть это будет как некая осознанность, и вы стоите как на пороге момента, когда можно будет увидеть всю цепочку своих воплощений или просто там долгосрочных привычек, да, и сказать, я больше не хочу играть вот в эту игру. Вот, поэтому здесь, скорее всего, идет момент, когда вы уже будете понимать четко, как правильно поступить, потому что вы уже много раз что-то проходили, и вот какая-то ситуация, возможно, к вам вернется для того, чтобы уже поставить точку, да. Вот, но тут такая ситуация интересная. Дальше, здесь у кого-то прям, знаете, как идет четкое такое понимание, то, что мне делать больше вот в прошлом нечего, да, либо на прошлых местах с какими-то людьми из прошлого, или здесь вы полностью как вычеркиваете прошлое, да, и вы целиком будете сосредоточены на будущем, допустим, на настоящем и будущем, да. Вы здесь как-то будете больше работать над своим будущим, понимаете?
Вот, поэтому я сразу сказала, что если кто-то будет появляться, либо люди, либо ситуация, вы уже будете четко понимать, что делать. Вот так вот. У кого-то вообще из вас ожидается судьбоносный момент, потому что у кого-то из вас по судьбе куда-то уехать, переехать. Тем более, если вы, например, там молодые люди, там, да, от 25, например, до 40, ну, то есть вот так вот, да, скорее всего, вот именно вам дано куда-то переехать. Это, знаете, вот либо даже другая страна, совершенно как в другую точку мира. Может быть, вы просто сейчас думаете, нет, это не про меня, а потом уже это для вас может отыграться, потому что это может быть действительно что-то такое, не то чтобы резкое, внезапное, но для вас это будет как некой возможностью. Эта возможность может появиться вот как-то быстро в вашей жизни. По знакомствам, по каким-то полезным связям. Вот у вас может предоставиться возможность куда-то и переехать. Да, хорошо, хорошо. Вот вот я еще хотела сказать, да, что кто-то из вас человек, у которого вот как 6 рук. Понимаете как? И что самое интересное, здесь я вижу, что вы тянете все на себе. Здесь вы уже буквально как улитка ползете, но все равно вы на себе это тащите. Вот именно тянете. Поэтому здесь я вижу, что тот, кто очень много работает, вы наконец-таки получите что-то хорошее, вот заслуженное. Судьба вас, конечно же, как-то щедро отблагодарит на ближайшее время. И, возможно, даже вам станет намного легче. Так, смотрим дальше. Смотрим дальше. Итак, смотрите. У кого-то по событиям недавнего прошлого, ну, какая-то была как некое прозрение, ясность. Было время, когда как пелена упала с глаз. Вы могли в какой-то определенный момент увидеть ситуацию вот именно такой, какая она есть. Вот именно на самом деле, да, без иллюзий, без самообмана. Вы могли как-то осознать истину, которая до этого была скрыта, как в тумане, да. Не одну какую-то ситуацию увидели, да, ни с чем-то одним столкнулись. Как будто бы с несколькими какими-то ситуациями. Возможно, было вот в вашей жизни какие-то вот события, которые вот заставили вас пересмотреть все мировоззрение, да. Это могло быть что-то для вас болезненное, но это принесло для вас свободу. Вы могли здесь как расколоть что-то. Либо вы могли, например, мысленно держаться за что-то, за кого-то, и вы себя от этого как освободили. Какая-то была, может быть, как цепочка, которая вас тянула к кому-то, к чему-то, да, вы как будто бы эту цепь как разорвали по недавнему прошлому. Ну что же, давайте посмотрим, что по нашей чашечке. О, я так вот перевернула, и здесь я увидела человек, который буквально как на большой какой-то, на длинной веревке висит, да, и где-то вот как-то смотрит на вас. То есть явно есть какой-то интерес у противоположного пола к вам, но, возможно, кто-то не решается к вам подступиться, подойти, поговорить, либо там написать вам. Очень актуально, тем более для тех, если вы в отношениях, либо у вас там кто-то есть. Не знаю, муж, парень, неважно. Потому что здесь человек четко понимает, что есть кто-то у вас, либо, может быть, он думает, что вы не свободны, да, поэтому не решается к вам подойти. Для кого-то из вас идет такая информация. Идет неожиданная какая-то дорога у вас с эмоциями. Скорее всего, это будут какие-то у вас переживания там, да, но по итогу нахлынут на вас и хорошие эмоции в конце этой дороги, когда уже как что-то произойдет. Хорошо, вот такая чашка у нас получилась. Что же на пороге вашей жизни сейчас уже, да? Давайте посмотрим. Помните, когда я сказала изначально, что вы на себе могли очень много тянуть? То есть вы могли тянуть на себе как и ваши какие-то вопросы, там дела домашние, там работу и так далее, так, возможно, еще даже и чужие какие-то ожидания, да? Может быть, постоянно к вам кто-то обращался. Поэтому ощущение, что вы сейчас будете сбрасывать с себя вот какой-то груз. То есть вы наконец-таки сможете осознать, что вот эта вот тяжесть – это не ваша тяжесть, да? То, что ваше, вы с этим прекрасно справляетесь. Но то, что еще поверх этого взваливается на ваши плечи, ощущение, что вы научитесь говорить «нет», вы начнете отказывать людям, которые, ну, без стыда, скажем так, просят о чем-то, да, и взваливают на вас вот свои какие-то просьбы,
проблемы. Вы здесь будете уже готовы как-то выпрямить спину, да, и сможете, как говорится, себя избавить от какой-то чужой ответственности. А это очень важно, очень-очень важно. Кстати, также это может прекрасно подойти к тем, у кого есть, например, на работе такая ситуация, да, когда вы, например, работаете там, хорошо работаете, да, вкладываетесь максимально, но так как вы хороший работник, например, да, могут взваливаться еще и на вас чужую работу, да, и вам, например, это неоплачиваемо. И для вас, например, это не оплачивается. Поэтому здесь, скорее всего, вы скажете: нетушки, я не собираюсь тянуть на себе. Мне и так завалом этой работы, так еще и тянуть чужой я не собираюсь. У кого-то даже так. Просто, может быть, кто-то из вас долго-долго молчал, например, да? Ну что у нас здесь еще? Давайте посмотрим, что на пороге вашей жизни уже сейчас. У вас появятся силы пробиться вот сквозь каменные какие-то обстоятельства жизни. Вы сможете обрести какую-то веру в себя. Я не знаю, почему вы не верили в себя или как-то сомневались, что вы там с чем-то справитесь. Потому что именно сейчас вы будете готовы вот именно как пробиться через как камни какие-то, понимаете как? Именно вера в себя, она вам позволит заявить о своих правах, желаниях. Да? То есть это будет как неким переходом от слабости какой-то к невероятной внутренней стойкости. Вот изменения грядут, изменения, перемены именно в вас, внутри. А это прекрасно, это очень даже хорошо. Вы здесь как будто бы реально пробьетесь. Несколько людей, раз, два, три, как будто бы, знаете, как руки подняли. Но это очень хороший символ. У меня ощущение, что какая-то печаль, грусть сменится вот именно радостью какой-то. Это будет, знаете, как некий выход в люди, разделение своего вот успеха с другими, ощущение вот какой-то легкости на ближайшее время. Ваша энергия – это будет огонь, да, и наконец-таки вот разгорится вот в полную силу в вас. Очень часто вот именно такой образ говорит о том, что вы, возможно, найдете каких-то единомышленников, людей, которые… Не то чтобы вы там будете специально искать, да, но появятся люди в вашей жизни, да, вот притянутся в вашу жизнь, что ли, которые будут очень похожи на вас, вот вашей энергией. Это какие-то единомышленники, люди, с которыми у вас, возможно, даже будет какая-то одна цель. Может быть, вы вместе будете обучаться, работать над чем-то. Может быть, это самые-самые близкие люди, которым вы верите, да. И, возможно, здесь даже на ближайшее время что-то ожидается, что-то вот хорошее, какой-то прорыв, какие-то достижения, успех, радость, который будет отмечаться вот именно вот в таком тесном кругу. Но это что-то будет, опять же, интересно, хорошее для вас. Кто-то из вас прям выдохнет. Вот в прямом смысле на ближайшее время, может быть, даже на ближайшие часы, день-два. Кто-то из вас прям сможет выдохнуть. Из-за чего-то вы могли не то чтобы сильно там нервничать, да, но как-то додумывать себе что-то нехорошее, как-то замыкаться немножко в себе, да, там размышлять о многом. Здесь вы уже конкретно о чем-то узнаете, получаете какую-то информацию, там сообщения, результаты какие-то, да, которые вас смогут осчастливить, порадовать, успокоить даже. Знаете, вот будет правильное слово «успокоить» вас. Смотрите, 2 человека. Какое-то как соперничество, что ли. Здесь я просто увидела 2 человека, которые ни один, ни другой не собираются от чего-то отказываться. Здесь ощущается как будто бы как некое соперничество. Может быть, даже какая-то зависть может проскочить между этими людьми друг к другу. И здесь ощущение, что на ближайшее время вы будете с кем-то соперничать, или вы будете пытаться кого-то переплюнуть, либо вас. То есть здесь я вижу, что 2 человека очень сильны, может быть, на работе, может быть, еще где-то, да. Это будет ощущаться и для вас, и, возможно, для окружающих. Поэтому здесь, знаете как, будьте собой, будьте уверены в себе. У вас сила есть. Неважно, в каком направлении, да, у вас сила есть. Вам необходимо быть уверенным в себе. Поэтому я сразу сказала, что уверенность в себя, она у вас появится на ближайшее время. Поэтому здесь вот этот огонь внутренний будет ощущаться не только вашему конкуренту, там, да, сопернику в чем-то. Это будет ощущаться многим. Прежде всего вам. Вы увидите,
как вы будете по-другому как-то вести себя, реагировать. Либо как вы быстро сможете добиться желаемого. Такое тоже может быть. Интересно, сегодня у нас такая кружечка получилась. Я всем желаю только хороших событий, хороших моментов и всего вам самого доброго и светлого. Всем пока!